что я из Украины. Я с юга Украины, родилась я в Венгрии, всю жизнь прожила большую свою часть на территории южного города Николай, поэтому я знаю и русский, и украинский, сейчас вынуждена уже знать немецкий. Моя выставка фоторабот Я очень люблю фотографировать, я очень люблю путешествовать, я проездила, объездила уже больше Здесь такие стелы с фотографией с обоих сторон. Плюс еще в соседнем зале тоже есть продолжение экспозиции. Эта выставка будет путешествовать, как и я, по Германии, и у нас много интересных людей, задумок, перспективы развития, популяризации украинцев, вообще иностранцев на территории Германии. Все действительно есть возможности, если есть талант, э -э -э, и если есть помощь, <с> то тогда можно вот творить вот ну, такие чудеса, как мы видим сегодня. Поэтому, дорогие мои, я вам mm -hmm. очень признательна, благодарна за то, что вы сегодня пришли. Но холодное шампанское и угощение вас всех ждут. Доброго дня, як вам виставка, віри супер. Стільки талантів в одній людині неймовірно. Як вам? Мені дуже подобається. Взагалі, Віра, дуже талановита людина. і Вона для мене відкрила ще одну свою свій талант. Це як художнього фотографа. Талановита людина талановита у всьому, так? цьому да ось точно талановита людина талановита талановита. У всьому і сьогодні ми побачили не тільки. Різні грані таланту, тому що Віра нам і заспівала, і показала інший свій талант, і як людина, яка подорожує багато, людина, яка вміє помічати красу. Супер, дякую за вітання. Зараз замічаємо така родська синка, яка в Вернігіродах одному з найкрасіх городів. Ми удивляємося вірі, яка путешествує, як люди. вот, которая вообще проявляет свой талант и не скрывает его от людей, а дарит его всем нам. Желаем вере, энергии, всего самого хорошего, чтобы энергия всегда в тебе жила, Вера, и чтобы ты не утратила интерес к жизни. Все. Спасибо. Всего Доброго дня. Доброго дня. Как вам выставка Веры? Мне очень понравилось. Мы сегодня впервые познакомились с паней І це дійсно дуже класна ініціатива показати красу, інтегрувати нас у суспільство, і що нам сподобалося. Це відкритість, це щирість, і це дійсно класно. Дякую вам, дякую за відповідь. Это моя младшая, это моя самая любимая. Дякую <соединяющая> <соединяющая> ему за чудовую хорошую, доньку. Я ей горжусь, я ее люблю. Ну и, наверное, не только я одна. Я любят многие люди, потому что, что, что она человек. Она, <соединя> она открытый человек и действительно толпна. И у нас на них у нас Кроме этого, она еще очень образована, она имеет три высших образования. Она закончила миллион всяких курсов. <соединяющие> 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 вот парикмахерских. <соединяющие> <соединяющие> до бухгалтерия компьютерных и прочих, прочих, прочих. Так что а вот смотрите, изучила, знает русский, изучала украинский, сейчас учит немецкий, и неплохо, я вам скажу, пытаюсь все объяснить. Супер, дякую вам. Так что я очень рада, что у меня такая дочь.